Предлагаю вашему вниманию мои экспонаты, мои картины. Увы, это не все картины большого формата, которые я когда-либо делала, но на сегодняшний день у некоторых, допустим, картин вот этой вот розы и у подсолнухов есть уже хозяева. Они просто приехали сегодня украсить наше мероприятие и показать вообще возможности самой пирографии, то есть выжигания по дереву. А где твои самые-самые маленькие вещички? Самые маленькие. Давай еще расскажу вот то, что вот это вот картиночки. Это специальный танго-проект, который будет когда-то реализован в жизни уже в скором времени. Мне уже больше стимулов появилось в жизни. Это Карлос Говито, очень известный танцор, не знаю, маэстро, философ. Для меня он, конечно, очень большой мир открывает. Это современные танцоры Чичо и Жоана мирового порядка. Просто, можно часами говорить, но пока что вот. Работа еще в дополнении, еще в разработке, потому это не финиш. Тут еще ручки нужно доделать, пол доделать. Ну, в общем, пока что так. Ну, в принципе, уже видно можно. Это специальная вообще такая вот тут техника выжигания вот на этой картине на подсолнухах. Был в свое время эксперимент, вызов самой себе попробовать выжигание огнем. То есть это было пару лет назад, именно вот в таких вот тоновых переходах. И плюс с использованием краски. Вот что из этого получится, мне было, конечно, интересно. Получилось, как по мне, круто. О, красота. Вот. А здесь, ну, как бы маленькие работы. Здесь картиночки, здесь всякие изделия. Ой, Майкл Джексон. Вот, Майкл Джексон, Мерлин Монро. Вот тыквочки мои дорогие. Марли. Это тыква? А ну-ка, Да, ну-ка. это специальная тыква, лагинария, фирмы, говорю, сорт. То есть она вообще вырастает вот так вот, вот с такой ножкой, но она уже спиленная. То есть уже тут задумка есть, она будет потом выжигаться, декорироваться. Чуть-чуть попозже вы узнаете, что из этого получилось. Ты еще и тыквы выращиваешь? Ой, Ничего себе. тыквы. Здесь на подоконничке колобасик, магнитики. Сейчас мы, кстати, будем выжигать вот такие вот магнитики. Ой, красота. Это деревяшечки красивые мои. Кстати, еще любитель выращивать фиалки. Ну ты Вот это вообще. много талантов. Ой, люблю и много всего. танцуешь, Делаю и всё, что танго, люблю. и Делаю, руками, да. и своя эксклюзивная, я так понимаю. Спасибо большое. Смотрите, потому что... А портреты какие? О, красота. Это такие образцы. Мерлин Монро. Вот Это будущее, да? Вот это у моих родителей, то есть оно живет. Подарочки маме, это брату было, папе, маме. Вот, правда, они еще просят еще одну картину сделать, тоже сделаю. Это выжигание на картоне, на бумаге. Это вообще эксклюзивные вещи. Кто на картоне? На дереве, а тут на картоне. В принципе, пока что вот так вот буду делать всякие разные еще изделия. Так что следите за анонсами, следите за историей, подписывайтесь на канал YouTube. И приходите. И приходите, конечно, на мастер-классы учиться.